Всем привет! Вы на канале Хорошая Рыбалка. Приехали сегодня на Ингаду. Время 7 часов 40 минут. Сейчас пробурим лунки, поставим палатку, поставим жерлицы. И сегодня с вами будем ловить налима. Ну все, так он больше не будет бурить. На, ножи менять. Они бы еще были. Надо всегда возить. Надо вот так приедешь, воткнешься и все, и что потом делать? Ну вот, пробулили лунки. Сейчас поставим жерлицы и будем ставить палатку. Значит, какой принцип у жерлиц? Как ставим? Точно так же, как на щуку. Только грузило не поднимаем вверх от дна, а ложим на дно. И все, опускаем грузило до дна, вешаем живца и фиксируем флажком. Ничего заумного нету здесь. Все просто. Сергей вам мастерски покажет. Живец через жабры. Да, живец также проталкиваем. Поводок под жабры. Через рот двойничок. И все. Отпускаем грузило на дно. Лед примерно 1,30 м. Толщина льда. И воды сантиметров 25. 25-30 сантиметров воды. Ладно, ждем сработки. Пойдем пока ставить следующую. Сейчас затопим печку. Печь рыбака. Ой. Так, фонарик пока выключу. А тут уже куда? Что фонарь? Так вот Имеет светло. такое нехорошее свойство садиться. Дальнюю надо. Саня, сработка. Да ну? Да, вот дальняя. Да ё-моё. Бери камеру, пойдем. Сработала жерлица. Пойдем смотреть. Ну, попробуем с фонарем. Ну-ка. Прожектор, да, я привязал. А, ну тогда светить надо. Я буду светить. Сработала жерлица. Пойдем посмотрим. О! Первая сработка сегодня. На камере. Пока не видно, наверное, флажок. Так. Ну-ка. Стой, стой, стой. Так, свети. Пробуй. Ты маленько подумай, она вот эта жесткая, хорошо затянута, она не сможет походу размотать. Не, нормально. Сможет.
обрабатывать или что? Небольшой налимчик. Ну, вымотал нормально. О, первый налим сегодня на жерлицу небольшой. Вот такой вот налимчик попался. О, посиди-ка. Вот такая красота. Начало есть. О, заглотил капитально. Заглотил? Вот как вы видели, была сработка жерлицы. Удочку не успел еще настроить. Рыбачить сегодня будем вот на такую вот стуголку. Пуля. Так, на удочке стоит шнур 0,1. Карабинчик. С тестом до 5 килограмм. И вот такая вот стуколка в виде пули. Так. Коробочки-то мои нигде нет. Есть. О, сорожка даже попала. Ну-ка. О. На нее-то должно клевать. Ну, так вот как правильно цепить. Я обычно через рот и туда как бы. Как-то так. А вот так вот попробуем. Таким образом. Посмотрим. Плохо будет, нацепим по-другому. Глубина небольшая. Быстренько целю. Ну, при свете и поклевки не будет. Так, просто на камеру сейчас покажу вам, как все это дело выглядит. Процесс. Сейчас все приготовим, настроим и будем ловить. Выключим свет. Налим не любит, когда светло. Ему надо, чтобы желательно темнота была полная. Вот в палатке уже поднагрелась. Можно снять шапку. Ну, естественно, выпить по кружечке чая надо перед рыбалкой. Как без этого? Тем более еще на улице прохладно. Горячего чайку со свежим салом. Сегодня утром посолил сало. Сейчас мы его попробуем. Сало на зимней рыбалке первое дело, чтобы руки не мерзли. Это вот специальная такая вот травяной настой добавлять в чай, чтобы клев лучше был. Ароматизатор для чая.
Сергей за рулем, ему чай крепкий. Даже нет полк. Сейчас на нем. Так, бери сало свежее, домашнего посола. Ну, за рыбалку. За рыбалку. Начало есть. За хорошую рыбалку и за диванных рыбаков. Хорошо. А ножик-то далеко у тебя? Ножик здесь. Значит, как происходит процесс ловли налима? Ложим стуковку на дно, немного приподнимаем и стучим по дну. Стукнул, положил на дно, подождал, опять стукнул. И вот таким образом. Налим подойдет, вы сразу почувствуете, он ее будет дергать. Прямо с дна будет брать. Ну, также можно пробовать приподнимать от дна. Буквально сантиметра 3. Сало, кстати, очень вкусное. Ну все, сейчас свет выключим и будем пробовать ловить. Включено. Ну, Сергей вытащил уже налимчика. Только свет выключили, сразу поклевка. Но только-только вырубили, сразу вот такой вот небольшой налим попался. Пойдет. Покажи. Да. Ну, отпускай. Что, отпускаем или что? Не, берем. Куда? Самое жарить? Я тоже так думаю. Так, это далеко тряпку-то убрал? Нет, вот она. Интересно. Еще думаю, что-то как-то странно. Паузу сделал, на паузе взял. А, я поднял еще, пошевелил На маленько паузе воздухе. надо делать. Вот. У Сергея опять вторая поклевка сегодня уже. Вот две лунки рядом. Налимчик. В одной клюет, в другой нет. У меня пока ни одной поклевки не было. Хотя вот между лунками сколько здесь расстояние? Сантиметров 70-80. Да поменьше, наверное, даже. Вот такой вот налимчик. О, так наживу-то нету. Кого? Ну, может, и подходил. Слетела наживка. Саня, блин, откроешь, а? Двери. А, ну не надо сейчас подходить. Там нужно залечь. Я там сижу, дергаю. Будний день решили после работы приехать, попробовать, посидеть маленько, постучать. И, видимо, погода все равно влияет на него. Сейчас как-то поактивнее стало. Так, проверим жерлицы сейчас. Да, пока свет Посмотрим, включили. пока свет включен. Так, здесь тишина. Там тоже странная тишина. На жерлицу пока больше поклевки нету. Одного налима поймали на жерлицу, и вот уже двух на удочку. Глушим свет. Сработала жерлица. Сразу Серега все свернул в торопях.
Пойдем смотреть, торопиться не надо. Пусть пока заглотит хорошенько там. Удочку обязательно зафиксирую, это утащит. Сейчас оденемся потихоньку и пойдем смотреть. На улице так прохладно. По градусам-то немного, минус 7. Ветерок прохладный подувает. Так, сейчас мы отвяжем фонарь. Так, где-то здесь сработала жерлица. О. Сейчас Сергей мастерски его вытащит оттуда. Должен вытащить. Пока что не мотает. А нет. Вытягивает леску. Ага. Да. Так а там чеченец же. Не торопись. Вот сейчас потихоньку подергает, ты почувствуешь поклевку. Я чувствую его, вот он. Вот сейчас он подергает. Ты чуть-чуть попробуй Вот, пошевелить. смотри, видишь, тянет. Во. Пошла размотка. Ну. Попер куда-то. Мотает. Так, ну что, будем пробовать? Ты сейчас ну, ты зря так-то подчекаешь. Ну ладно. Есть что-то небольшое. Ну заглотил опять. Ох ты. Нет, не заглотил. Мелковат. Мелковатый, но... Налим мелковатый, заглотил в принципе не сильно, поэтому выжить должен. Такой вот. Налим мелковатый, отпустим. Будем отпускать. Иди в родную стихию. Все, уплыл. Так, сейчас наживим. Будем нового ждать коня. покрупнее. На дне. Ставим жерлицу. Пока вот такой вот улов. 3 штуки пока небольших налимчика. Жареха будет. Есть очередная сработка жерлицы. Пойдем проверять. О, флажок горит. О, крутит-то как здорово. Ой, на камере видно, напугали, наверное. Перестал крутить. На, свети. Так, сверху. Так, ну сейчас Александр будет пробовать подсекать. Надеюсь, это не тот же налим, которого мы отпустили чуть ранее. Так, ну что, как, чувствуешь что-нибудь? Чё? Бросил. А пока не торопись. Вот еще возьмет. А? Напугали, наверное. Крутил-то здорово. Но... Бросил. Ну ладно. Но он лески-то практически не вымотал. Видимо, Да опыт вымотал, сработал. вон сколько. А, вымотал? Ну.
Что-то бросила, ага. Ну ничего, сейчас пойди еще раз подойдет. С пальцем-то, конечно, поаккуратнее надо было. Вот, ты отпусти, она вот на дно лягет. Время 12 часов. Ни одной поклевки больше не было. Уже в течение часа последнего не было ни одной поклевки. Будем собираться домой. Завтра на работу. Вот такая вот сегодня получилась рыбалка. Поймали 2 налима на удочку и 2 налима на жерлицы. На этом на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Обязательно ставьте лайки. Пишите комментарии. В комментарии можно ставить просто лайк или плюсик, без разницы. Любой комментарий. Кто еще не подписан, подписывайтесь на канал. Всем до встречи. Всем пока. Увидимся на рыбалке.